Раньше на нашей территории было тепло, хорошо, красота, благодать. Здания были с арками, без крыш, с колоннами. В храмах стояли разные технические устройства, чтобы что-то отдавать от нас Создателям, возможно, для отсоса лишней энергии нашей. А жители сообщали через какие-то технические устройства богам то, что им нужно. И был обмен. И еще вот такая мысль. Если создатели, живые они, роботы они или биороботы, смогли построить такие прекрасные здания, сами обладали высокими технологиями и была у них мощная энергетика, вряд ли им нужно отсасывать нашу энергетику. Если уж они смогли создать целую планету и Земли, у них, наверное, нет ни в чем недостатка. Попробуем вместе с вами подумать своими мозгами, что мы знаем о церквях. В храмах народу полным-полно. А где результаты этой групповой молитвы? Народ молится, а толку-то пока никакого не видно. Что мы еще знаем про церкви? Что в храмах раньше пели мальчики, в католических храмах до сих пор поют. Мальчики тонкими голосами пели раньше. И это заметим и запомним. И в храм, когда я приходила с ребенком, бабушки подходили к девочке и к мальчику и говорили: «Ой, ребеночек, поставь, пожалуйста, мою свечку, помолись за меня». Детская молитва доходнее к Богу. Заметим, детская молитва доходнее к Богу. Может быть, потому что у ребенка тонкий голос. Когда я учу иностранные языки, по программе Дмитрия Петрова «Полиглот», на телефон можно скачать такое приложение. И там, когда произносишь фразу обыкновенным голосом, компьютер в телефоне не всегда улавливает. Хоть и говоришь правильно, он не всегда распознает голос взрослого человека. А когда нужное предложение скажешь детским голоском: «Здравствуйте, дорогие друзья! Желаю вам всем счастья и здоровья!» Программа четко распознает голос, без ошибок. Тогда мы понимаем, что и в храмах стоит программа, которая может распознавать тонкие или именно детские голоса. Может быть, эта программа создана для жителей маленького роста с тонкими писклявыми голосами. Вспомним сказку «Белоснежка и 7 гномов». И есть скульптуры людей, которые намного меньше человеческого роста. Например, в Москве внутри метро Бауманская. А в метро Площадь Революции скульптуры все какие-то как будто согнутые, скрюченные или чем-то прижатые. Может, авторы хотели показать, что раньше здесь жили люди более маленького роста? Или что великанов уменьшили до наших размеров? Или людей то уменьшают, то увеличивают. Или на разных сотовых землях люди живут разного размера. В некоторых зданиях до сих пор имеются двери, которые только в половину человеческого роста. Например, около моего дома есть здание, где дверки меньше, вот в половину человеческого роста. В Великом Новгороде есть Кремль. Он называется Детинец. Там внутри здания есть такие маленькие дверки и проходы, что явно это сделано не для обыкновенного человека. Очень они узенькие и низкие. Поэтому он и называется Детинец. Там жили жители размером с детей. Ну, значит, с тонкими писклявыми голосами. Еще раз повторим, значит, эти храмы нам достались от жителей маленького роста с тоненькими голосами. И там стоит какая-то программа, которая воспринимает детские или тонкие голоса. Теперь понятно, почему здоровые, красивые, умные мужики занимаются гомосексуализмом и прикидываются девочками, чтобы у них голос стал тонкий, женский, и чтобы боги их услышали. Вот Валера Крымский рассказывает, что на мошонке у мужчины есть шов, что ее недавно пришили. Тогда и понимаем, зачем пришили, чтобы у мужчин стал грубый голос, и чтобы боги-создатели не слышали их. Оккупанты захватили планету и сделали, чтобы наши боги нас не слышали. Вспомним мудрые сказки «Волк и 7 козлят».
Сначала козлята волка не пускали. А знаете почему? Потому что у него голос был очень-очень толстый, грубый. Они говорили: слышим, слышим, это не матушкин голосок. Также, может быть, здесь что заложено, что боги-создатели говорят: слышим, слышим, в храмах к нам не тоненькими голосками обращаются, не откроем. Козлята говорили: не откроем. А волк сходил к кузнецу и сделал себе тоненький голосок. И козлята открыли волку, подумали, что это их мама. Смысл мудрой сказки в том, что дверь в потусторонний мир, к богам, к матрице мироздания, к управлению открывается тем, у кого тонкий голос. И если начальники мироздания слышат женские тонкие голоса, то оккупанты в храмах установили именно мужское пение. От старообрядцев в храме я слышала, что раньше женщин даже не пускали на клирос, на хоры петь, чтобы боги не услышали. Специально ставят мужские грубые голоса, чтобы молились, а боги нас не услышали. Матрица мироздания не включилась. А главное место храма – алтарь, туда женщин не пускают, чтобы наши боги нас не услышали. Храмы полны, а результатов нет. Посмотрим на старых иконах. Праздник введения в храм Пресвятой Богородицы. 3-летнюю девочку привели в храм. И к ней в алтарь прилетали ангелы, приносили ей еду и разговаривали с ней. То есть раньше священно действовали женщины и девочки с тоненькими голосами. Вот, 3-летнюю малышку приводят в храм. И она живет там без родителей, среди взрослых мужиков. Для чего это? Ну не педофилы ж там они были на самом деле. Там стояла какая-то техническая система, которая слышала детские голоса. В старых католических храмах много изображений, где ангелы играют на музыкальных инструментах. Но в православных иконах это закрашено. В католических храмах осталась музыка, органы. Так вот, те западные страны живут побогаче нашего. Они музыкой домаливаются до богов, до матрицы мироздания. Приглядитесь, а тут Христос, а что это у него в руках? А на этой штучке какие-то кнопки и застежечки так. Ни много ни мало, это у него же гармошка или баян. Явно нарисован музыкальный инструмент, на колени держит. Вспомним богов-рептилоидов, крокодила Гену. Я играю на гармошке у прохожих на виду. Да вот такой же зеленый, как рептилоид. Это же нам подсказка от авторов мультфильма, что Бог играл на гармошке, и что боги услышат нас, когда мы обращаемся к ним с помощью музыкальных инструментов. Оккупанты захватили нашу планету, переиначили нашу религию. Вместо девочек и женщин в храме алтаре поют и священно действуют грубые мужики. Ангелы, боги, они нежные, тонкие, бесплотные, им с женщинами-то легче, наверное, общаться. И гомосексуалисты это просекли. Западные страны вроде там как процветают. Так и у нас в храмах всегда написано: Бог есть любовь. И в храмах вот раньше чем занимались? Вот название: Римо-католический кафедральный собор непорочного зачатия. Может, и занимались зачатием хороших, здоровых детей именно в храме, на хорошем энергетическом месте. А вокруг музыка, искусство. Может, тогда и рождались хорошие, умные дети, здоровые. Может быть, какие-то высшие силы и энергии помогали зачатию здоровых детей. На иконах именно женщины с новорожденным ребенком. А может быть, и храмы были местом для зачатия, для конкретного действия. Собирались все вместе, молились, чтобы рождались здоровые, красивые дети. А возможно, чтобы потом эти же дети могли быть священницами Богу. То есть собирались для явно какого-то конкретного дела. А сейчас просто постоят, поговорят. Результата-то никакого нет, ничего-то конкретного в храме не происходит. Еще раз убеждаю всех учиться играть на музыкальных инструментах, петь, заниматься музыкой с детьми. Боги и мироздание слышат тех, кто обращается к ним с помощью музыки. Оккупанты специально сделали сложную музыкальную запись, чтобы простые люди не разобрались. В ближайших уроках я покажу, как 90% упростить эту запись, научиться играть по нотам, договориться с мирозданием,
прогнать врагов.